Здравствуйте, мои зрители. Вы, думаю, догадались, что я нахожусь в лесу. Прошлась по грибным местам. Грибы уже закончились. Смотрите, какие листья. Как драгоценные какие-то камни. Видите, какая красота. Я до этого не комментировала ничего, ввиду того, что такую красоту и комментировать нечего. Надо просто смотреть и любоваться этой красотой. Заметили, да, на моих кадрах, что я нашла все-таки один красноголовец. Это по-книжному подосиновик. И вот сейчас иду потихоньку дальше, ближе к дому уже. И хочу еще зайти вглубь леса, пособирать сыроежки. Одну нашла, то есть одна сыроежка у меня теперь на данный момент и один красноголовец. Но лес просто чудесно красивый. Вот так я скажу. Просто чудесно красивый. Я люблю осенний лес. Но если вы смотрели ранее мои видео еще раньше, вы тоже, наверное, поняли, что я любительница природы, любительница леса своего. Я его считаю своим, ввиду того, что я с ним прожила, будем говорить так, уже достаточно много лет. Вот, и знаю здесь каждое дерево, каждый кустик, каждую тропинку. И очень люблю гулять по лесу в дождь. Ну, это, конечно, не дождь, это так, чуть-чуть капает. Но я одела все-таки плащ такой тоненький, потому что торопиться домой особо не хочу. Хочу насладиться осенним лесом. Но как не любоваться этой красотой? А тишина какая. Вот я замолкаю, и вы слушаете. Не завораживающая тишина. Может, поспорите со мной? Я думаю, нет. Те зрители, которые любят природу, любят лес, они меня поймут. Насколько эта красота, она успокаивает. Она какую-то энергию придает. Ты начинаешь понимать, что ты все-таки одно целое с этой природой, с этим лесом. Вот какое горящее дерево красного цвета. Видите? В Карпатах у нас сейчас наверняка очень красиво. Очень красиво. Вот в этом месте я всегда собирала много грибов. Подберезовики, подосиновики. Но уже сезон закончился. Я зайду сейчас сюда. Вряд ли я, наверное, что-то найду. Вот поганка ядовитая одна.
красавица какая. Ну, какая красавица. Ну, может быть, даже что-то здесь еще найду. Это ретир имеет такой четкий. Если ядовитый гриб есть, значит должны быть и настоящие. Вот еще один. Я на секунду остановлюсь, потому что и снимать, и искать грибы я не могу. Мне нужно смотреть, что кадр попадает.